Видите, Гриша доехал до Смелы. Сейчас будем со своими друзьями... Так, куда стопы? Вы сразу хотите сладенького, да? Соскучились? Ага. Так, ты тут баловался, или нет? нет? Виталик, дивись, я тебе сразу говорю. Сейчас иду к директору, чтобы ты тут не баловался. Ехали в Смелу, будем папу вашего везти в больничку. Нет. Вы поняли, друзья мои? Да. да? А что тут у вас, собачки? Соб... Кошка? Кошка, э, собака, и... она уже как-то бродячие, бродящие. да. Подкармливайте. кошки тоже бродячие. Смотрите, все равно надо ребята их подкармливать. Да я же стараюсь. Молодцы. сейчас, подождите, я вам тоже кое-что привез. Виски с отроком мы брали. О. Ну, виски, то не балуйте. Не балуйте сильно, что остается. Ну, можно и виски. А если есть гроши, у вас своих немає денег, а вы ну, делитесь я... все равно, да? Да, я делюсь с кошками, ну, собаками. Это Стас, это мои друзья по Северодонецку и Виталий. Бачите, и а батька 71 год, э, простата у ну, него, Повезем в и, и ничего не видит. Да, Та вообще практически не видит. Так что, так что ну, да, помогаем. Это да, я для, для этих, для Северодонецкой военной администрации. Там новый коревник. Ну, ну, я знаю, но ну, он ни хера ничего не помогает. Они... они даже и звонить не будут. Ладно, ты не ругайся сначала. У него есть квартиры, мы у него попросим, чтобы он какую-то квартиру выделил вам, чтобы вы там хоть жили. Давайте попросим у него. Да Слышь, давайте. Харченко, в тебе кажут, квартир дуже много. Лянь, какая семья гарная, хлопцы. Два инвалида вы... и папа пенсионер. А вы двоем инвалиды какой да. группы? Да, второй Харченко, группы. Харченко, а ты чуешь, группы. чуешь, не? Цей. Э... Сестерство. да, цей, ему 35 лет, а говорят, квартир много у него. Ну, правда, Я могу чи не? Это показать. Показать. кого, кого ты хочешь показать? Що, що папа, це як це Стас у нас, інвалід. Що по, повірив, що ми. Да. Що ми... І сівєродончані. Бачиш, всі сіверодончані. — Це твоє? Да. Ти такий молодий, красивий був. <сум> а зараз, глянь, в очках такий. Ти чуєш, Харченко, от у тебе, це твоя громада, це твої діти. Якщо ти визвався бути головою адміністрації. Якщо є в тебе квартири, знайди, щоб вони не в прихистку тут були для переселенців, вже який міняють. Это я их привез в Днепропетровской области. Где вы были? В каком месте вы были? В Днепре, а потом в Новомосковске. А, в Днепре, Днепре были. В Новом... Их с хаты выгнали в Днепре. Потом в Новомосковск. Но в Московскую там вообще условия были. Не понравилось. Да, да? А папа как-то кажется... Он понял. же как? Он же там надо было... Машинка. Мы машинки не знаем, как запускать. Там уже... Я понял. По я понял. Но здесь более-менее. Ну, тут да. Тут... Ну, вот мы привезли. Вышел, начальнику той территории сказали, что нам надо постирать, угу. а она потом этим девчатам скажет... Ну, помогает вам, короче. Ну, все, да. что ходят, все, убирают, вот это. Они кажут, давайте... Ребята, и... все, Харченко, и... ты слышишь, бачишь, какие есть люди, которым надо помогать. Вы Конечно. получаете зарплату больше 100 тысяч зарплата только у Харченко. Заместители, там бабка ця, пенсионерка, уволи ее, и деньги, которые освободятся, то краще э, десь да помогать людям. Потом Юля Шороха уже упакована, упакована юристом. Будь здоров, як. Юлечка, пора уже ехать в Северодонецк. Вы уже созрели. А может за кордон дергать. Кузя, в тюрягу можно его посадить смело. Или рывает, пускай окопы. Да, туда идет Кузя Кузьминов, не Светанком руководит. Всех разогнать, не фени Вот это так бы я сделал. Если Гриша пришел, каким-то руководителем, там дал бы так просраться, что мало бы не показалось. Вот кому нужно помогать. А, да, а, а про зарплату не надо даже и думать. Потому что э, на уровне вот таких людей вы просто выглядите не то что врагами, а злодеями. Нашими внутрішніми ворогами там росіяни кажуться такими пацанами, поки не подолаємо оціх от Держиморд які крадуть і брешуть на війні. Ви на, у, у, у них от крадете, у них крадете своїми цими консультаціями по 600-400 по 400 тисяч через комунальне підприємства відмиваєте бабло. Все друзі, сосміли з сім'єю Геленчуки Да, два хлопца инвалиды и батьку сейчас в золотоношу. Ну пока месяц операцию мы боимся робить, хотя он хочет. Ну пока мисс паузу делаем, Нет, полечим. То, что врач. Да, да, да. Врач. Осмотрел, врач. Сказал, врач. Ну а батька хочет операцию. Я говорю, подожди, паузу делаем. Все, друзья, Северодончане, Луганчане, всем.